Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо відкривати нові імена, знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. Сильна, успішна, сучасна жінка. Яка вона ідеальна дружина, мати, господиня? А чи професіонал на роботі? На ці запитання нам відповість засновник, головний редактор жіночого інтернет-журналу, стільна, сільна, щаслива Наталія Мельничук. Наталечка, вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Вперше у нашому обласному центрі визначатимуть топ-25 найуспішніших жінок Житомира та області. Розкажіть, будь ласка, що надихнуло вас створити даний проект. Ну, в першу чергу, я почала з себе. Я останніх три роки просиділа вдома. Я не виходила нікуди, я зацикливалася на себе, о том, що все плохо. Я впала в депресію. Але ситуація в стране, скажімо так, да, мене встормошила. Я спочатку ушла в політику. меня волновало, как и всех остальных людей, господи, что же будет, как мой ребенок, и что нас ждет. А потом я поняла, что, зад, что задачей женщины все-таки не говорить о политике, да, пусть говорят о ней мужчины, а показать своим примером, своей красотой, своим обаянием о том, что в Житомире все прекрасно. Дети растут, весна на улице, и у нас все будет хорошо. Усі ми розуміємо, що потрібно починати із себе. Ви себе рахуєте, от вважаєте успішною жінкою? Ну, успішною бізнес леді я себе не вважаю, але я вважаю успішною матір'ю. Мне кажется, что это тоже большая заслуга, то, что мой ребенок в 10 лет, скажем так, имеет большие достижения в плане модельного бизнеса. Она и, ну, не будем перечислять это все. Мы занимаемся очень много пением, танцами, театральной студией. Я все-таки считаю, что многие женщины на сегодняшний день, пусть это грубо прозвучит, не занимаются своими детьми, как это положено сидят дома, смотрят телевизор и сидят на то, что их дети где-то пьют, где-то курят. А мое мнение, все-таки нужно взять ребенка за руку и пойти куда-то на курсы. Поэтому я считаю себя успешной мамой. Декілька целей самого проекта мы уже почули. Можно детализовать, что вы перед собой, какие цели, какие задания ставите, что вы хотите увидеть по окончания проекта? Ну, изначально, я скажу честно, да, когда я начинала проект, мне хотелось где-то пропиарить свой журнал. Но после посещения третьей женщины, я поняла, что это все-таки не пиар, это социальный проект, который я хочу донести житомирянам. Я хочу показать, что есть очень много успешных женщин, не, опять же, не в плане бизнеса, а те, которые что-то несут. Главная цель женщины – это что? Принести красоту, доброту в этот мир и положительные эмоции. Вот, я пытаюсь, скажем так, вокруг себя собрать таких вот женщин. Наталочка, как вы выбираете номинанток, какие, возможно, вы ви до них висуваєте? Номинанта я лично не отбираю. Я просто всем женщинам города Житомира, которых я знаю лично, которых знают мои друзья, э, извините, Facebook, Контакт, э, я просто захожу к своим друзьям, смотрю абсолютно весь список женщин, Женщик. Социальные мережи. да, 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 и всем пишу более-менее успешным певцам, танцорам, мамам о том, что э, наша Житомирская область нуждается в вашей поддержке нужно показать людям, что опять же у нас все хорошо и мы светимся. Сколько участников кто ну это в залучить до данного проекта? Количество не ограничено. Чем больше, тем лучше. Главная цель проекта – не наградить людей, не выиграть, а главная цель проекта – показать, опять же, да, скажем там, Всім Житомирам, всієї Житомирської області, що у нас много, дуже много учасниць. Наскільки мені відомо, на сьогодні вже понад 30 учасниць, так, номінанток, які згодні взяти участь у і стати однією із топ-25 найуспішніших. І з однієї з них пропоную познайомитися просто зараз. Увага на екран. дизайнер одежды уже 13 лет, профессионально дипломированный модельер. Вот. И занимаюсь модой разной, для разных людей. Вот. Одеваем и женщин, и мужчин, и детей, и вечерние, и свадебные, и повседневную одежду, и пальто. И как бы все это очень индивидуально, эксклюзивно. То есть это ну, любимая моя работа, я к ней отношусь с большим трепетом. И в каждом заказе привношу что-то интересное, творческое, нестандартное. Вот немножко есть свой стиль уже за 13 лет, и он угадывается в, принципе, в каждой моей модели. Секрет успеха. На самом деле их очень много. Наверное, один из главных – это такое огромное непреодолимое желание заниматься тем, чем я сейчас занимаюсь. Это пришло с детства. Вот я в четыре года уже рисовала ну, своеобразные эскизы зарисовала принцессу очень-очень много платьев разнообразных, заставляла раскрашивать бабушку, которая пока одно платье раскрашит, я уже четыре новых нарисую. И вот все время у меня с тканями, с пуговичками вот постоянно занималась в школе делала кучу украшений своим подружкам всем абсолютно знакомым. И уже в старших классах одевала себя, хотела этим заниматься, ну, только этим. У меня непреодолимое было желание, и вот у меня не было как-то даже преград. Я поехала поступать в другой город, хотя я очень домашняя такой ребенок была. Мне было очень страшно, но я вот все время себя настраивала, я же буду модельер, я же буду заниматься тем, чем я мечтаю заниматься. Мне прям снились показы в школе, все. И вот я поехала и выучилась. И мне кажется, это один из главных секретов. Вот. И я желаю другим людям, которые о чем-то мечтают, чтобы они никогда не отступали от своей мечты. А все остальные секреты, мне кажется, не так важны, как этот. Ми подивилися такий відеоролик. Наталечко, відомо, що і ви вже повторювали, що номінанток на 25 успішних жінок будуть обирати способом інтернет-голосування. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю процедуру. Да, так, ми так вирішили, що буде проходити голосування у нас в журналі буде воно 4 місяці. чому 4 місяці? же, для того, щоб максимальне кількість людей узнали о наших номінантах? До списку номінаток потрапили жінки досить такі різної сфери діяльності. Ми вже познайомилися із модельєром. А хто вона успішний музикант, наша наступна учасниця. Пропоную подивитися зараз. Мене звути Тетяна Яниченка. Я на даний момент видаюся основателем музикальної студії До Доведемо. Работала в плане музыки уже очень много лет, занималась э, пением, музыкальным творчеством, концертами и концертами, организацией, очень много чем я занималась до этого. Но на данный момент выбрала себе такую стезю, музыкальная студия, мне это нравится, я в этом стараюсь развиваться, подключать детей, взрослых, маленьких, всех желающих. Я всю жизнь себя искала, искала много в чем. И не в творческой работе, было и творческое, и разное, это было разной рода деятельности. Чем изменило тем, что я занимаюсь тем, чем я хочу заниматься, то, чем мне нравится заниматься. То есть говорят, есть хобби, есть работа. У меня хобби и работа, оно в одном, это одно целое. То есть у меня работа моя доставляет удовольствие. Я этим и зарабатываю, и получаю какое-то моральное удовольствие. Реалізовує свої творчі цілі. Наталечко, дивлячись на досить такий скрутний економічний стан зараз в Україні, виникають якісь проблеми, можливо, зі спонсорами, можливо, зі співорганізаторами чи ні? Ну, я признаюсь честно очень большие проблемы я изначально когда шла на этот проект а да, допустим там я его затеивала скажем так я не ожидала что нужны будут такие колоссальные вложения но я доведу этот проект до конца до того что я продам свою машину но я если я начала значит это дело должно быть закончено есть люди которые меня поддержали в основном это участники да? я очень благодарна некоторые участники выступают и спонсорами и участникам большое спасибо девочкам. Они меня поддерживают морально, они верят в мне, верят в меня, я верю в них. Я, я вам скажу честно, я их всех люблю. Я вот смотрю на этих участниц, вот девушек, которых вы показали, и у меня улыбка, я вот радуюсь за своего ребенка, действительно. Вот как вот заслугам своего ребенка радуюсь точно так и девочкам, которых вы показали. Спонсоры некоторые не понимают, как, для чего я прихожу и прошу деньги. Почему вони успешных женщин? успішних? Ну, я не можу что спонсором, що успішні не своим трудом, які то своего успіху. Наталочка, мені відомо, що серед номінанток на 25 успішних жінок є дуже багато ваших друзів. Якщо ж взяти наприклад, Ельвіру Вагапову, Ось, ви досить довго товаришуєте, понад 10 років. Так розкажіть, будь ласка, про е, ваше товариство і як ви її запросили до цього проекту? Ну, е, Друзі, якби. Как бы... до этого проекта у меня здесь, ну скажем, была только Эльвира Вагапова. На сегодняшний день 50% женщин, это я могу их твердо назвать своими друзьями. С некоторыми мы уже начинаем какие-то, вот мы друг друга почувствовали, мы увидели потенциал друг друга, мы можем начинать уже какие-то проекты, просто встречаться, пить чай. А по поводу Эльвиры, ну, я позвонила и сказала, Эльчик, надо поддержать. Она сказала, без проблем. Напомню, да, она была из наиперших, так? Да, да, ну, конечно. Честно. Она была одна из первых. Самая первая была Наталья Боровская, скажем так. И до проекта мы с ней были очень сколь знакомы. Когда я ей предложила, она сказала, что я очень скромная женщина. Я говорю, что вот, приди, пожалуйста, и покажи, как нужно быть скромным. Или, ну... Каждый человек о чем-то говорил мне, и я говорила, что это как раз и есть твое то, что ты должна принести в проект. Свою непростую житевую э, историю нам рассказала Эльвира Вагапова. Я пропоную сейчас просто послушать ее. Меня зовут Вагапова Эльвира Арслановна. Я врач ветеринарной медицины, владелец с ветеринарной клиники Ветпраксис и громырского салона Громбум. Мама четверых детей. Ну, у меня так сложилась ситуация, что у нас, у меня в 22 года у меня уже было трое детей. Поскольку умерла сестра, мы удочерили двух деток, а потом появилась еще и наша Саша, мы родили себе еще одну девочку, поэтому я являюсь мамой четверых детей. Наши дочки, часть детей живет в Германии, часть детей пока что здесь с нами на Украине. Вот. Так что хватает времени на все, хватает на всех и всегда есть Любовь для всех детей и, и, и приходится работать для того, чтобы их всех обеспечивать, содержать и давать им хорошее будущее. Ветеринарией я занимаюсь с 1993 -го года. Вначале я закончила здесь наш университет, тогда это был еще Сельхоз институт, потом я здесь проработала 10 лет в различных структурах, но все, что касается мелких животных, клубах, ветеринарных кабинетах и так далее и тому подобное. Потом мы уехали в Германию, в Германии я закончила университет. Ляпціги теж по профессии ветеринарний врач. І потім ми повернулися сюди і здесь відкрили свою клініку. Наталичку, зізнайтесь, це все ж таки секрет, як ви змогли зібрати настільки різних людей. Не виникало ніяких проблем, те, що говорили, а ось я у тій сфері, я у тій сфері, можливо, там я не підійду. Якісь такі труднощі? Ой, ізначально вам скажу чесно. перед многими участниками чуть ли не на коленях стояла. У нас люди, они то ли стесняются, то ли они зациклены на чем-то. Я, допустим, не понимала. Многие, мне кажется, все-таки шли, видя вот тот вот огонек и свет в глазах, когда я говорила, как я это хочу сделать, что я хочу добиться. Мне кажется, все-таки люди доверились просто мне лично. Які цілі переслідують жінки, бравши участь саме у цьому проєкті, Ми запитали у них і прошу подивитися. Послухати. Когда Наталія предложила мені поучаствовать в этом проєкті, мені показався це очень цікавий проєкт. потому что здесь можно познакомиться с прекрасными женщинами, которые делают что-то важное очень в своей жизни, в жизни нашего города, делают его красивее, делают его культурнее, прекраснее, образованнее. И здесь можно ну, увидеть, как другие люди тоже достигли какого-то успеха, поделиться какими-то своими ну, разными начинаниями тем как кто к чему шел, оценить то, что ты сделал на фоне других. И мы живем в такое сейчас время, когда все куда-то спешат, телефоны разрываются, постоянно все заняты. А здесь можно на секундочку остановиться и оглянуться и увидеть, что и ты сделал за какое-то время, да, пройденный путь своей жизни, и другие, и найти друзей тоже таких интересных, талантливых женщин. Я думаю, это прекрасный проект для этого. В этом проекте прежде всего мне хочется, чтобы женщины, которые что-то делают в нашей жизни для кого-то, для детей, для близких, для знакомых, неважно для кого, чтобы они не боялись это делать, всегда шли вперед, чтобы они показывали своим примером близким, окружающим, как нужно делать, и чтобы равнялись на них. Потому что очень много женщин, которые сейчас сидят дома. Они много умеют, много знают, но они боятся что-то делать, потому что они думают, ой, у меня не получится, а я боюсь, а там, может, кто-то лучше меня сделает. Не надо бояться, потому что каждый в этой жизни, он что-то может, может что-то большое сделать. Просто нужно найти себя и это сделать. Я хотела бы пожелать успеха всем всем, кто еще думает принимать участие, не думайте, соглашайтесь, приходите, принимайте участие, потому что это интересно, это новое знакомство, это э, какие-то творческие взаимосвязи для меня лично, э, творческие контакты. Я с многими познакомилась уже, э, с многими, я думаю, еще познакомлюсь, потому что э, проект на этом не заканчивается, проект только начинается. И желаю удачи всем! Я просто хочу поблагодарить нашу Наташу Мельничук за то, что она создала такой прекрасный проект. И точно так же я просматривала тех девочек, которые сейчас там на проекте. То есть люди, не имея какого-то стартового большого финансового капитала, люди с счет того, что они любят свою профессию, вкладывают в нее всю душу, всю, все свое сердце, за счет этого они развиваются. Не за счет денег. Можно не иметь денег, можно иметь массу денег, но не развиваться. А поскольку люди имеют свой внутренний потенциал, свое желание, свою любовь и не стараются это все дело отдать и показать это, как это должно быть правильно, а за счет этого они и поднимаются наверх. Наталья говорит, цель оправдывает средства? Конечно, оправдывает. Морально я уже, скажем так, выросла. Эмоционально я получила колоссальное удовольствие от участниц. Я признаюсь, вот каждый участник, который говорит мне да, это вот как рождение моего вот ребёнка, да? Вот я чувствую, вот свершилось чудо, вот действительно как чудо. И никакие, скажем так, перипетии меня не остановят, потому что действительно это то, что нужно. Наталочка, ми не могли не запитати у наших мужчин, все ж таки, яка для них ось та успішна жінка, які якості мають бути у неї? Успіх жінки полягає в тому, щоб, ну, по-перше, вона повинна бути вродлива дуже. Так, що ще У мене так залишилось? Вона головна була, мабуть, життєрадосна, щоб її любимий чоловік чоловік її підтримував. счастья и во всем, ну и, наверное, чтобы она была всегда любимой, желанной и самой самой самой, самой любимой. У католиков концепция успешности у мужчины — это отцовство во всех проявлениях, не только в буквальном. У женщины, соответственно, материнство. Для успеха женщине надо быть жен, э, женственной. Чтобы быть успешной, ну, в первую очередь какие-то деловые должны быть у нее качества. Она должна быть э, образованной, ну, вот. Значит, для того, чтобы стать успешной, женщина должна быть э, в первую очередь мудрой, э, трудолюбивой, ну, любимой само собой и э, пожалуй, все. Надалочка, на самом конец нашей розмови, можливо, дайте несколько порад нашим женщинам, как быть сильной, стильной, счастливой, а ведь сегодня еще и успешной. Ну, сильной, как бы, не хочется желать женщин в плане силы физической. Хочется иметь вот именно тот стержень. Я хочу, чтобы каждая женщина имела тот свой стержень, имела Поддержку за спиной, потому что успешная женщина, если у нее нет поддержки э, в плане мужа, в плане детей, в плане любимого человека, тогда ну, она не будет счастливой. Вот я хочу, чтобы все женщины понимали, что вокруг сейчас весна, смотрели на цветы, смотрели на детей, смотрели на мамочек гуляющихся, почаще улыбались и радовались жизни. Наталочка, дякую, що завітали до нашої студії. А вам, шановні телеглядачі, хочеться лише побажати. Дійсно, вірте у світле майбутнє і будьте успішними!